Здравствуйте, я Сания, город Можга, 58 лет. В моем возрасте букет был. Какие у меня были проблемы? 3 года, ноябрь-декабрь, я постоянно очень сильно кашляла, и врачи мне назначали антибиотики. Только когда мне прокололи антибиотики, я перестала кашлять. Начала принимать я продукцию нашей компании «Натуральное здоровье». У меня пошли обострения. Неделю у меня зелень шла из одной ноздри, потом неделю белые выделения густые и сильный кашель открылся. В течение 2 недель я кашляла с мокротой. Когда через месяц я начала принимать антипаразит, у меня снова обострение со 2 ноздри и опять сильный кашель с мокротой. Вот в этом году и ноябрь, декабрь, уже конец марта, я не кашляла, нет ни температуры, вообще ничего нет. Очень довольна. Следующий мой результат. Щитовидная железа. ТТГ, гормон, у меня был 6,60, при норме 4 единицы. Я пропила 2 бутылочки щитовидной железы и в январе этого года сдала анализы 3,60. Это все подтверждено анализами. И еще у меня один результат. У меня всегда была брадикардия. 40-42 пульс был. А сейчас у меня и 60, и 70. И вот когда начинает, я, знаете, чувствую такое, что у меня сердце стучит. Что со мной? Проверяю, давление нормальное. То есть у меня давление тоже восстанавливается. И пульс, самое главное. Я очень довольна. Принимайте нашу продукцию, она всем помогает.